Так, ребят, это вот приехал клиент и говорит, что-то она, говорит, там стрекот какой-то, непонятный звук по двигателю, как мотоцикл работает. На кочке, говорит, тряхнула, говорит, и вот такая вот ерунда. Может, там что-то слетело, говорит, на место вставить надо. Ну да, он прав, слетела. Вот эта вот штуковина слетела просто оттуда. И все. Надо просто поправить, на место вставить его вот сюда вот. И все будет нормально. Чтобы больше не слетало. Вот это с этой вот штучки. Все будет хорошо.